Всім привіт, вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк, і сьогодні ми знаходимося в господарстві Гордій Гаден. Це господарство вирощує черешню у нетиповій для цього зоні центральній частині України. Отож, сьогодні ми побачимо, як власникам вдалося реалізувати такий серйозний і потужний проект. Керівником проекту є Оксана Гордій Підприємство Уманська фруктова компанія» торгова марка «Гордій Гаден». Это новый проект Уманского тепличного комбината. В свое время, когда стоял вопрос о посадке какой-то новой культуры, речь шла о каких-то садах или ягодах, выбор у нас был простой между голубикой и черешней. И решение было принято в пользу черешни. А чему самая черешня? Адже известно, что черешня не является типовой культурой для центральной Украины. Это правда. Ну, мы здесь учитывали несколько факторов. Во-первых, если весь мир говорит о глобальном потеплении, то учитывая, что сад живет где-то порядка 20 там, хвостиком лет, то я думаю, что мы как раз захватываем этот период увеличения средних температур на пару градусов. Кроме того, мы планируем ставить противоградовую сетку и противодощевую пленку, что позволит нам в определенные сложные периоды бороться с морозом. Хотя, конечно, на этапе посадки или закладки сада было много скептиков, которые не верили в черешню в Умане, подхихикивали, вот Мелитополь, это черешня, это не ваша зона, зачем вы это делаете. Вот. Но ну, два прошлых года показали, что черешня в Умане возможна. У нас в саду 4 основных сорта. Кордия и Регина. Это эталонные сорта для Европы. Еще мы посадили Тамару и Херфорд. Херфорд это больше английский сорт, но нам его советовали как хороший, перспективный. Поэтому мы рискнули и решили его попробовать. Кроме того, у нас есть опылители других сортов. И некоторые сорта мы брали на изучение этих сортов. У нас уже есть определенные выводы, какие сорта нам подходят, какие нет. Кордию мы увидели уже в прошлом году. Это были хорошие ягоды, у нее красивая форма у этой ягоды, вкус хороший, цвет замечательный и вот форма такая в виде сердечек. Даже мы агроном говорил, в нее нельзя не улюбиться потому что у нее очень красивая форма. И Регина показала себя в этом году, то есть в этом году мы уже видели реальные размеры ягоды, которые мы можем получить. Опять же, темный насыщенный цвет и по вкусовым качествам она еще более сладкая, чем Кордия. Мы мерили Бриксы и в регионе Бриксы были где-то порядка 27. Вот. Тамару мы увидели тоже первый раз в этом году. Это ту ягоду, которую, о которой нам рассказывали, она по срокам идет раньше Кордия. Вот, но она крупная она не такая темная мы ее собираем вот но вот по форме и по вкусу тоже достаточно хорошая ягода yep. херфорд мы еще не видели в его полном как бы масштабе какая она должна быть мы ожидаем в следующем году увидеть что мы посадили удовлетворение морального от проделанной работы это эстетическое наслаждение когда ты идешь видишь такие ягоды, особенно когда они с гроздями, и ты еще понимаешь, что это плод труда людей, которые в твоей команде, это, наверное, очень круто. Оксана, а каким чином вы покращаете запыление в саду? Ну, Во-первых, само собой у нас есть опылители, которые нужны для наших сортов. Кроме того, у нас есть своя пасека пчелами. У нас мы покупаем отдельно шмелей для улучшения опыления в ветреную погоду и в более холодную погоду, когда пчелы не летают. Вот. В этом году мы поставили такие специальные самодельные домики для осмей. Но они пока туда еще не обжились, потому что мы их поздно поставили. У нас в саду есть два, если брать по годам, проекта. Это проект 2017 года, сад закладки, 10 гектар. Это вот то, что мы видим здесь. И второй проект, мы закладывали сад в два года, 18-19 год. Там мы садили деревья по системе драпо. В этой части насаджения дерево формуются веретеном. И сейчас мы посмотрим, как достигли такого результата. Главный принцип формировки дерева – отсутствие крупных конкурирующих веток стараемся добиться максимально горизонтальных веток, чтобы они были не толстые и не длинные. Вот это дерево, которому 4 года. Когда мы его купили, его высота была где-то метр шестьдесят, метр семьдесят. И это был саженец с пятью веточками. Вот. И вот за 4 года дерево приобрело такую форму благодаря правильной обрезки. Значит, цель, которую мы хотим достичь, это чтобы на дереве не было крупных веток, как, например, вот здесь вот. То есть мы их на определенном этапе срезали. Здесь мы получили в этом году прирост. Но из-за того, что он очень вертикальный и он достаточно низко находится, мы его при весенней обрезке уберем. Дальше у нас в этом году есть вот такие вот э, веточки, это прирост тоже этого года. Они тоже сильно вертикальные, которые нам будут мешать. И рядом есть э, на замену хорошая веточка, уже даже закладка. Поэтому две вот эти ветки мы тоже уберем. Вот эта ветка, она тоже достаточно грубая для такого дерева. Она э, мощнее, чем веточки, которые расположены ниже. Поэтому при весенней обрезке мы ее просто уберем. Также одна из операций будет весной, это выведение центрального проводника вверху дерева, мы уберем ближайшие конкуренты. А скажите, пожалуйста, какая у вас может быть максимальная высота дерева? Да, поскольку наши столбы э, имеют высоту 4 метра над землей, мы планируем э, пресекать дерево где-то на высоте 3,20 это очень важно, потому что нам придется каждый год контролировать рост новых побегов, чтобы эти побеги не повреждали как сетку, так и пленку. Оксана, расскажите нам, пожалуйста, что такое система ДРАПО? ДРАПО – это значит с перевода французского как бы знамя. Знамя, что-то плоское. Ну вот мы себе поняли, что это аналог плодовой стены. Вот на вот этих двух деревцах можем посмотреть, что мы хотим получить здесь. Значит, это деревья посадки девятнадцатого года. Вот здесь хорошо видно веточки, с которыми оно к нам приехало. Вот, вот эти вот нижние веточки. Это то, что были при посадке. Высота дерева была такая же: метр шестьдесят, метр семьдесят. И вот все, что идет дальше, и вот это все эти приросты, вот, вот здесь и на том дереве, это все, что уже наросло, наросло у нас в саду. Вы видите плодовый стол, мы его сделали для поддержания первого яруса. Вот. Все, что выше плодового стола, мы будем из этого делать плодовую стену. Чего мы хотим этим добиться? В первую очередь нам нужны вот такие красивые, не толстые, скорее горизонтальные э, веточки длина где-то 70-80 сантиметров это как раз идеальные ветки для формировки закладки на деревьях и получения хороших урожаев э, с центральным проводником мы ничего не делаем с момента посадки просто подвязываем дерево по, мини, по мере его роста и вот здесь видно как проволока идет каждых 50 сантиметров мы по мере роста дерева подвязываем его на эту проволоку. То, что видели дерево, посажено по системе Драпо в 2019 году, вот это дерево посажено по этой же системе только в 2018 году. Значит, вот мы видим, что оно достаточно прямое. По высоте оно уже ушло дальше, чем дерево 2019 -го года. Здесь есть уже хорошее заполнение ветками. Вот. И весной, в принципе, объем работ по обрезке здесь будет минимальный. То есть уберутся вот такие маленькие вертикальные веточки. Вот эта ветка, она несколько грубее, чем остальные. Мы ее можем или перевести, чтобы прибить ее рост, или можно ее вообще обрезать, потому что здесь достаточно веток других и менее тоненьких. Здесь уберется вот эта веточка, потому что она рядом с другой, которая нам больше подходит. Вот эту веточку можно или убрать, или, в принципе, ее можно положить на проволоку. Она приостановится в росте, и в следующем году она уже нам даст урожай. Вот. Здесь мы видим уже закладку на цветение на следующем году. Вот. И дальше уже пошли опять хорошие веточки. И вверху мы опять весной выделим... Центральный проводник и два ближайших конкурента мы обрежем. Вот это все работы по обрезке. Какие тип шпалеры вы Ну, Как вы видите, у нас уже стоят столбы. Мы изначально планировали, что это будет сад под сеткой и под пленкой. Пока что у нас стоят только столбы, и на них есть три поддерживающих проволоки на некоторых участках у нас ее изначально не хватило, это третьей проволоки. У нас все равно был бамбук или рейка поддерживающая. Но в этом году на заработанные деньги мы уже смогли позволить себе докупить эту проволоку. И ее сейчас подставили и подвязываем центральный проводник. Там, где сад по не посажен, там изначально предполагается, что количество проволок будет больше потому что мы проволоку будем там ставить через каждых 50 сантиметров. То есть да, и ее пойдет туда больше, но это необходимо для формировки вот самой системы деревьев по системе дропов. Ну, эти столбики рассчитаны не только на там, поддержание проволоки и деревьев на них, они изначально рассчитываются по проекту на поддержание и сетки, и пленки, потому что там есть такие вещи, как парусность, и нагрузка от града, от снега, поэтому это все изначально рассчитывается, чтобы целостная система выдержала такую нагрузку. Ну, в наших планах, опять-таки, в планах накрытие сеткой в следующем году. И через год мы хотели бы сделать сетку, но это уже будем смотреть, как будут позволять наши финансы. Ну, как вы видите, междурядья у нас засажено травой. Мы ее садили специально для улучшения биологической, скажем так, среды, опять же, для тех насекомых. Это позволяет рабочим работать, если накануне был дождь, вот. И плюс и техника лучше заезжает в ряды, если они едут по траве, а не по размягшей земле. Значит, приствольную полосу первые два года когда был сад молодой, мы просапывали вручную. Саду 4 года, мы уже можем идти герпицидами. Вот. Но, тем не менее, стараемся постепенно замульчивать наш сад бэушным кокосом, который у нас есть на комбинате. Что это нам дает? Это удержание влаги, это улучшение структуры почвы, это органический субстрат и приствольная полоса как раз ä, правильное место для ее использования и даже если где-то бурьян прорастает ä, то кокосовый субстрат он более рыхлый чем земля и его легче удалить у нас есть система полива э -э воду мы берем в ставке недалеко расположенном э -э Полив предусматривает наличие баков для удобрений, кислотный бак, фильтр для очистки поступающей воды. Система полива у нас подключена к компьютеру, и мы можем ее включить как с компьютера удаленно, так и на месте в ручном режиме или в тестовом режиме, если нам надо. Можем ей пользоваться. Схема полива сада не отличается, там где деревья посажены по традиционной системе и по системе дракон. То есть нормы у нас одинаковые. А как часто вы поливаете? Вопрос хороший. Лучше всего поливать каждый день по чуть-чуть. Но это не совсем возможно. Поэтому мы с самого начала сезона распределяем все наши поливы на три раза в неделю. Обычно это понедельник, среда, пятница, это удобно в привязке к рабочим дням. И если мы видим, что прошел дождь, наша метеостанция регистрирует количество осадков выпавших, мы можем скорректировать полив в меньшую сторону. Или если мы видим, что давно не было дождя, почва пересохшая, об этом же говорят и танзиометры, то мы можем добавить полив. Но полив мы делаем всегда равномерно, через равные промежутки времени, это важно. Вікторія, розкажіть нам, будь ласка, як ви збираєте черешню? Таку черешню ми збираємо ось такі космосові кошики. За приблизно 10 хвилин ми набираємо цей кошик. Потім віддаємо нашим хлопцям у сортувальну будівель. Ось така у нас черешня. Досі. Зараз ви можете побачити. Як наша черешня потрапляє безпосередньо із саду на сортувальну лінію, ми сортуємо на три сорти: перший сорт, другий і третій. Перший сорт це у нас 32, другий сорт те, що 26-28 кіаметрів, і третій сорт це просто не кондиція, скажем так. Потім ми пасуємо у 4-кілограмові шпонові ящички. І ще у нас є тара в 2-кілограмові ящички, просто картонні. І ще ми розглядаємо такий варіант, як один кілограм у. Панітку. Після цього ми відправляємо нашу черешню у рефрижератор, де температура підтримується 6 градусів тепла, вона там охолоджується і звідти безпосередньо вже відправляється на клієнта, на мережу магазинів і так далі. До кінцевого споживача черешня потрапляє в ось такому вигляді. На кожному ящичку є маркування, де ми вказуємо дату збору. С каждым роком урожайность вашего насаждения будет сбывшегося. Чем планируете выкупывать эту сортовальную линию? Планируем. Мы даже уже ее почти купили. Правда, купили ее в состоянии, вот, потому что это гораздо дешевле. Но ее производительность такова, что то, что мы в этом году перебирали руками, она будет поделать за час. То есть на данном этапе состояние нашего сада. Я думаю, что еще в ближайшие 2-3 года нас на вполне устроит. Вот. Дальше мы, если мы видим, что у нас получается этот проект, мы хотели бы расшириться до 40 гектаров. Тогда уже будет стать вопрос о покупке более мощной, производительной и с большими опциями сортировочной машины. Ми постійно контролюємо вміст цукрів у наших плодах. І сьогодні ми були дуже приємно здивовані, сорт Амара показав 27 одиниць. Це суперовий результат. Я хочу вам показати, як ми це визначаємо. Ми беремо стиглу ягоду, саму-саму стиглішу, потім ми її розриваємо, ми на рефректометр видавлюємо сік і. Потім ми на шкалі можемо побачити наш результат. Mm, дійсно, 27 одиниць. Я вас вітаю, це чудовий результат. Дякую. Усім смачного від Гордій Гаден.